Желаю вам море веселья и больше счастливых дней. И если хотите знать о человеке все, подписывайтесь на канал. С вами Словарь жестов. Как читать мысли без слов? Психоанатомический словарь. Нужен для расшифровки дальнейших жестов. Лодыжки. Мотивация. Мотивация – это страстное стремление к цели, действующее на протяжении очень короткого времени. Своего рода хмельной угар от пьянящего напитка успеха. Попробуйте сказать закоренелому неудачнику, что за финишной чертой его ждет триумф. Правая лодыжка – символическое средоточие провала. Левая лодыжка – воплощение обеспокоенности. Обеспокоенность – одна из двух двигательных сил мотивации. Вторая – это, собственно, неудача. Всякое поражение – это новый старт. Истинный разгром кроется в незавершенности предприятия. Отсюда выходит, что сведенные вместе лодыжки – символическое выражение мотивированности. Поставьте лайк, если вы узнали, что из себя символизируют лодыжки. Завтра расскажу про ляжки и что они символизируют. Всех благ, дорогой зритель, узнаем о человеке все.